одеваем на голову. Всем привет! С вами снова Алексей. Сегодня мы готовим печеньки Тузик. Собачки. Для этого печенья нам нужно какао, сахар, мука и масло. И ванильный сахар. Для начала замесим тесто. Берем масло, 200 грамм. Масло у нас оттаяло. К маслу добавляем 100 грамм сахара. И хорошенько перемешиваем. Добавляем 300 грамм муки. Все перемешиваем. Так можно добавить сразу ваниль. Тесто у нас должно получиться однородным. Тесто мы делим на 2 ровные части. Одну часть откладываем в тарелку, а к второй добавляем какао. И снова вмешиваем. Получившиеся 2 порции теста мы отправляем в холодильник на 30 минут, чтобы тесто немножко застыло. Тесто застыло. Берем светлое тесто и раскатываем до 4 мл толщину. Теперь берем вот такую формочку и вырезаем здесь. Получившееся сердечко перекладываем на противень. Коричневое тесто тоже раскатываем и делаем коричневые сердечки. Коричневое сердечко мы режем пополам, вот так. Мы и прикладываем их к желтым сердечкам. Это будет ушки Тузик. Сейчас делаем еще глазки и носик. Такие печеньки мы ставим в духовку на 8-10 минут. И температуру 180 градусов. Ребята, смотрите, какие тузики у меня получились. Очень вкусные, наверное. Ребята, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, нажмите на колокольчик. И всем